Всем привет! Получил сегодня такую посылочку очередную. Значит, э, что я скажу? Две вытяжки. Мадрин, Германия. Все серьезно, качественные. Я их запускал, все работает. Э, только получается на этой, там кондор есть, запускается все четко. А на цю он видно, два провода коричневый и синий 220 я подавал. ну запускается так слабенько. Я так подозреваю, что на секундер поставить. Один провод на заземление, а другие на кондёр. Тут есть еще очки схемы подключения конденсатора. Такие характеристики. Вот размеры. вообще. И тут. оставка, как она все работала. Короче, вся вытяжка 1300, вся 2700. Это как бы дорогое оборудование, Колись, дивився, бо мы продавал такую, не только, может быть, другой фирмы, да, по любому другой фирмы. Зашел интернет, цены вообще космос на них. Так, 1300 и 800. И также такие от є, есть на мотоблок по размерам. И такие вот. Кому интересно, цену предложила и забирайте. Так продолжим. Есть такая вот кучка. А это все продается одной кучей. Короче, тут 31 кг тросиков. этот 10 мм. этот 6 мм. 6 мм. Такая вот будет бухта. Десятка. Десятка. Тоже тут штук 4 куска на концах подтянуть вот такие вот штуки кольца кому-то может интересно надо какие-то стропы сделать либо так до трактора 6 там есть бревно подтянуть 40 гривен килограмм такие вот тросики И даже какая-то стяжка есть